когда мы говорим вместо карать и крышевать, служить и защищать, это не пафос, это реальное содержание реформы. Мы начинали реформу в Киеве. Уровень популярности милиции, наверное, был такой же, как и у вас в пять 5%. Спустя два месяца, после того, как мы 4 июля запустили киевскую полицию, социологические опросы показали уровень доверия новой полиции 85%. Потому что это ваша новая полиция. Потому что это люди, в первую очередь, а потом полицейские. Они еще не слишком умелы при задержании. У них не хватает всех навыков. Но это уже точно ваша полиция. Прошло много времени с лета, когда мы запустили первых полицейских. Мы извлекли уже много уроков и уже гораздо более подготовлены. Поэтому в Черновцах будет очень высокое качество. Особенно, если пойдет молодежь. И я поэтому, пользуясь случаем, призываю всю молодежь идти в новую полицию. И не бояться тестов, не бояться экзаменов. Пройти этот жесткий отбор и служить. Защищать и служить. Премьер-министр сказал, что мы везде практикуем это, чтобы молодежь видела. Мы для этого делаем эти презентации. Чтобы каждый посмотрел, кто эти ребята. Сегодня у нас здесь ребята из Киевского патруля и Львовского патруля. Я хотел бы, чтобы пригласить их сюда, чтобы они рассказали, откуда они, как они прошли, кем они жили в прошлой жизни. Доброго дня. Я инспектор патрульной службы в городе Львове. у в Львовском национальном аграрном университете. С детства мечтала работать в милиции, в полиции. Сейчас учаюсь в университете внутренних справ в городе До того часу я не мала ніякого відношення про охоронних органах, але дуже мріла, дуже мрія. Це був мій поклик серця і, і тому. І, тому я пішла сюди в поліцію, працювала у торгівлях в різних галузях торгівлі, і, Коли я почула, що є набір у національну поліцію, була реформа, я не задумуючи. Не здумуючись, заповнила, заповнила, заповнила анкету і почала активно підготуватися до тестів. Тести проходили по-всякому. Перший тест пройшов через місяць часу. Другий час, другий тест. Час йшов дуже довго, ми хвилювалися, задумувалися, чи буде, чи не буде, але я надіялася і вірила, що я буду, я буду в цій реформі. Зараз ми працюємо, у нас бувають такі різні випадки, Люди різного віку, різні категорії. Але ми стараємося діяти, не стараємося, а ми діємо з індучиного законодавства. Тому... Дуже керуємося. Я полицейская, я на журналист, прошу.